Добрый день. Вот уже более 10 лет компания CTR является поставщиком на конвейер Mercedes-Benz. В частности, на модели C-класса и E-класса. И в ассортименте для автомаркет у нас есть достаточно хорошее предложение по подвеске рулевого управления. Сегодня мы будем ремонтировать автомобиль E-класса. Владелец жаловался на стуки в передней подвеске. Диагностика выявила, что требуется замена стоек стабилизатора. Для данного автомобиля подходят стойки CLBZ1L и R. Соответственно, мы их сейчас будем менять. Вот они перед вами. Мы моделируем сейчас типичную ситуацию на автосервисе. Детали распакованы, пакеты сняты, вся упаковка в мусорном ведре. Механик берет распакованные детали и ставит их на автомобиль. Специально для съемок данного ролика мы совершаем типичную ошибку, смоделировав ее. Деталь левой стороны устанавливаем на правую сторону, а деталь правой стороны устанавливаем на левую сторону. При таком положении пальца рабочий угол становится близким к критическому. И в любой момент шарнир может быть вырван из своего посадочного места. Вот что происходит после того, как палец вырывается. Это приводит к стукам в подвеске, ухудшается управляемость автомобиля, машина становится валкой. Что ж, как не надо делать у нас уже было. Теперь мы покажем, как надо. Правильную установку смотрите далее. Детали распакованы. И чтобы не допустить ошибки при монтаже, перепутав левую и правую, компания CTR специально нанесла символы на каждую стойку стабилизатора. Нанесены они зеленой краской. Написано LH для левой стороны и RH для правой стороны. Теперь такие типичные ошибки, как перепутывание правой и левой стороны, исключены. Процесс установки обратное снятие. Соответственно, сначала был снят верхний, потом нижний шарнир отсоединен. Сейчас вот на данный момент идет установка сначала нижнего, потом верхнего, потом затяжка гаек. Правильно установленные стойки правая на правую, левая на левую. Шарниры находятся в идеальном положении относительно друг друга, и вариант, при котором у нас вылетел палец с той стороны и с этой, больше не пройдет. Не совершайте ошибки, ставьте правую сторону на правую, левую на левую. Очень часто с сокращением ресурса деталей и их поломки может быть нарушение технологии установки. Наш пример это доказал наглядно. Деталь не прожила и нескольких минут. Не нарушайте технологию установки деталей на автомобиль, и он будет радовать вас очень долго своей правильной работой. Всех благ вам!